Беги, беги от дочери морей. Я помню этот миг. Ревел прибой, все яростней и злей, унося предсмертный крик. О, Калимдор, моих ты братьев знал, их ждал огонь и дым. Шел в Терамор, за смертью адмирал, но дочь была не с ним. Зачем наследница моей ты бросила, разбила берега? Скажи, как мог народ земли твоей найти в тебе врага? Бежала ты, и старый адмирал ушел за солнцем вслед. Повел свой флот, молясь морским ветрам, чтоб дочь спасли от бед. Но грозный враг в неведомом краю был готов к войне, и только дочь в решающем бою осталась в стороне. Покинул взглядом смертный час обломки кораблей. Он отдал последний свой приказ: беги от дочери от меня.